в дежурную часть кадатского отделения полиции поступил вызов о том, что в больницу имени Мечникова поступил гражданин 86 -го года рождения с телесными повреждениями, а именно перелом свода черепа и открыта черепно-мозговая травма. Выездом на место происшествия было установлено, что по адресу улицы Героев Революции проживает потерпевший вместе со своей сожительницей, которая сотрудникам полиции сообщила, что ее бывший сожитель пришел по месту ихнего жительства и нанес телесные повреждения ее мужу на почве ревности. Изначально конфликт произошел в 5 часов вечера, после чего подозреваемый ушел в неизвестном направлении. И когда он вернулся около 23.00, при помощи бейсбольной биты он нанес потерпевшему многочисленные удары в район головы и предплечья. После чего с места преступления скрылся. Проведенными оперативно-розыскными мероприятиями был установлен житель города Днепр 86 -го года рождения, ранее судимый за убийство. Впоследствии он был задержан и доставлен в Новокадатское отделение полиции. По данному факту открыто уголовное производство, предусмотренное частью 2 статьи 115, покушение на убийство. Подозреваемый задержан по статье 208 УПК Украины. В настоящее время ему вручено подозрение о совершении данного преступления.